Итак, всем привет. Продолжаю House Flipper. Произошли некоторые изменения. Я покрасила стену. Мне показалось, что так лучше. И я купила, значит, такую тумбу прикроватную. Удалила ковер. Не знаю, кто мне не нравится. И вот начала покупать кухню немножко. Дальше купила здесь ковры. Купила, значит, здесь гель для душа, значит, все дела. Так, сейчас мы идем, значит, ремонтировать дома. У нас 10 тысяч. Когда я заходила, было 15. И вот я купила это, ковры и свет. Да. Итак, идем, значит. Значит, 3000 нам надо будет, дадут 12. Я специалист по музейному делу и у себя дома устроил художественную галерею Art Novo. Мне даже удалось собрать копии весьма интересных экспонатов. Одна из них – скульптура Девы с младенцем. Комната с экспонатами находится у меня в особняке. Кошмар. Что это за плесень? Особняк. Какой ужас. Да. Так. Сейчас я уберусь. Не, давайте пока посмотрим, что у нас вообще ждет. Значит, я помню этот дом. Так, значит, тут надо убраться, залатать, наверное, и все покрасить. Дальше. И вот здесь. Самое главное. Там надо будет, по-моему, купить что-то. Так. Заменить, покрасить. Покрасить, вымыть, покрасить. Ну, сейчас я все вымою и вернусь. Так, я все убрала. Заделала дыры во всех комнатах. Осталось только вот покрасить. Тут тоже заделала, краску купила. Начнем с первой комнаты. Там еще камин, что-то с ним надо сделать. Что с камином? Купить надо. Ну, надо так надо. 3 косаря, ужас. Так. Начинаем красить. У нас какая... Я тут уже покрасила немножко. Цвет очень классный. Мне прям нравится. Прям... я такой хочу себе покрасить. Ну, блин, перекрашивать опять. Не знаю, может быть, конечно, перекрашу, потому что, ну, смотрите. Мне нравится. Цвет очень классный. Нюдовый. Как я и хотела. Так. Таким образом мы заканчиваем нашу квартиру. Вот такой цвет получился. Остальные комнаты тоже я все покрасила. Вот такие вот. Ой, это комната. Красиво получилось. Ну и та тоже. Но этот цвет мне очень нравится. Очень. Сочетание, особенно вот с бордовыми занавесками. Очень круто. Так, ну и все, просто заканчивать. И идем следующий дом ремонтировать. Дальше у нас 20 и 50. 30. Ну нет, мне вообще не прибыльно. Я 20 потрачу, 30 получу. Еще и монет 50 потрачу. Ну, это не прибыльно. У него просто нужно убраться. Ну, можно. Там надо просто убраться. Мусор у него. Так, вот тут у нас есть время, 7 минут. Нам надо успеть убраться. Обычно я успеваю. И... Ну... Просто правда, это будет очень скучно, если я буду показывать полностью ужас, полностью
весь процесс. Поэтому я, наверное, сейчас опять же уберусь и вернусь. Вот просто покажу, какой бардак. Здесь все нужно будет убрать. И в ванной. Тут в ванну нужно будет убрать, и потом там комната, по-моему. Да, вот еще комната, поэтому уверен. Ну вот я уже доделываю. Сейчас осталось все подтереть. И заказ готов. Там я все убрала, почистила. Что можно было делать на такой вечеринке, непонятно, что все в какой-то непонятной штуке. Зелени какой-то. Непонятно. Так. Время осталось очень мало, но я уже все. Я успела. И наверху еще. Вот что можно было делать, что... что это на потолке зеленое? Мне страшно даже подумать. Так. И все. Все. К сожалению, мама перестала готовить, потому что оказалось, что наша вечеринка затопила подвал. Ясно. Хватит уже. Так. Я открываю санаторий в центре, недалеко от дороги. Как закончим ремонт, приходите, приводить друзей. А пока зову тебя с эскизами, инструментами. Задачи. Нам надо вынести мусор, продать, грязь убрать, выложить, значит, панели, бамбуковый ковер, вынести мусор, продать, грязь, покрасить, заменить, купить камин, угловой блок сборный, кресло сборное, журналик, столик сборный, емкость для меда, убрать, видимо, тараканов, мусор, продать. И так, стол, плита, электрический чайник. Нам заплатят 44. 14 тысяч прибыль. Ну, как-то не знаю. Жалко мне как-то. Жалко. Дальше идем, значит. Здесь нам надо просто убраться. Да, здесь только убраться. Но это я буду сама делать, потому что это будет очень скучно. Дальше. Вот. Нам нужен, значит, надо превратить в руины. Затем бросай, ломай, значит. Угу. Так. Да будет свет, сказал электрик. Все. Ой, ничего. 30. Офигеть. Так, ну смотрите, здесь у нас мусор надо убрать. Дальше. И здесь мусор, все почистить. Здесь, ой-ой, все тоже убрать. Почистить. Так, это я сейчас уйду отсюда. И ванна. Ну все, сейчас я все приберу. Ну и вот я заканчиваю. Мне осталось убрать мусор в ванной и заменить всякие штучки. Розеточки, выключатели. Я там уже все покрасила, все сделала. Сейчас я покажу, что... Стоп. Сейчас сначала покажу. Так, ну туда я пошла. Вот. Как стало красиво, да? Ну, конечно, надо было подобрать к жалюзям, хотела сказать. К шторам. Обои, что-то я забыла, что они у меня белые. И ладно. Ну, в общем, как было и как стало. А в других... Это что такое? Могли другую поставить. Здесь я тоже все прибрала. Все убрала.
Ну все, осталось у меня вот это. И идем в другую. Хотя бы. Что вообще? Давайте стекло лучше. Так, вот мы зашли. Ой, какая. Ой, домофон. Шторы. Так, здесь у нас... Ой, какая. Ой, какая уютная. Теперь я хочу такую же. Так. Блин, так уютно. Кстати, вот эта штука, вот эта, она стоит 2 косаря. Ну, вон, 2 косаря. Ужас. Блин, так уютно. Классно. Ну, может быть, мы будем просто пока грязь уберем. Грязь уберем. Где вторая-то? Так, тут у нас что? Что еще, мусор? Продать. Просто... Нет, я пока не буду ничего делать. Так. Какое большое. Что-то он так неровно стоит. Не надо так стоять. Давайте сядем. Опа. Сидим себе. Ой, какая. Так, я опять что-то тут начала все обсматривать. Мне не до этого. Все? За что крокодила? Зачем его продавать? Жалко крокодила. А что еще удалить? Так. Не до этого у меня, отстань. Следующая комната. Ой, здесь у нас паразиты. И тут паразиты. Конечно, такой свинарник устроили. Что с не будет у нас паразитов-то? Где еще? Стеклышко. Ага, сколько мусора. Что за свиньи такие? Так. Кухня. Старые. Так, красиво. Здесь все. Дальше идем. Спальня. Спальня. Здесь нам ничего делать не надо. Все? Ну, хорошо. Давайте попробуем. Итак, в общем, я закончила этот заказ. Сейчас я кое-что покажу. Здесь я ничего не делала. Здесь у нас ванна. Здесь тоже ничего не делала. И самое главное, сейчас пока не буду показывать. Я здесь постелила. Вон, здесь ничего не стелила. Купила стол. Здесь чайник и плита. И пошло самое главное. Вот такой вот, значит, сборный диванчик, столик. Заменила окно. И самое главное. Вот. Камин. Мне хочется говорить всякие маты, потому что он стоит 14 тысяч. 14. Вы представляете? 14 тысяч. Я не хотела его покупать. Да это, ну, на этом мы закончим. Возможно, я сейчас что-нибудь поделаю, и в следующей серии у нас уже будет новый дом. Хотя, ну, навряд ли, конечно. Все возможно. Ну, прощаемся на этом.